Всем привет! Сегодня рисуем ветер, такую девушку и летящие то ли листья, то ли цветы. В общем, ветер, развивающиеся волосы и движение ветра. Для этого нам понадобится кисти, плоская восьмерочка, тут написано 16, но это где-то десятка, круглая четверочка и круглая единичка. Это если у вас формат 20 на 20. Если у вас формат 30 на 30, то кисти немножко побольше размером нужны. Лучше, конечно, на формате 30 на 30 рисовать, вам будет легче работать мастихином, потому что на таком маленьком сложновато, крупные такие мазки получается. Нужен для такого формата мастихин в 2 раза тоньше нужен. Видите, здесь где-то примерно 6-7 миллиметров он. Мастихин рыбка. Да, 7 миллиметров. Глаз алмаз. Все, что нам понадобится. Да, акриловые краски. Можно рисовать гуашью. У кого нет акриловых красок, можно рисовать гуашью. Не забываем подписываться на канал, ставить лайки и писать комментарии. Приступаем. Размечаем наш рисунок. У меня холст 20 на 20. Девушка, да, у нас чуть смещена. Вот где-то здесь. Голова. Примерно где-то здесь. Зонт. Вот так. Так, здесь голова. Здесь туловище. Слегка так. Грудь. И низ ровно, а здесь наоборот, вот так вот платье летит. Так, и зонт, да, если здесь у нас вот так будет проходить центр зонта. Так, вот так. Сам зонт. Рука, плечо. Так, рука будет держать зонтик. Все, теперь прорисовываем нашу дамочку. Лоб, нос. Схематично, так не очень вырисовываем, да? Щечка выступает и носик, шея. Дальше грудь, здесь плечо, рука. Держит зонтик. Так, здесь платье обволакивает спина, талия. И дальше развивается на платье. Так, складочки. Потом вот так волосы. Ну, это уже краской будем рисовать на холсте. Теперь зонт. Да? Примерно вот так. Зонтик. И ручка для зонта. Все, вся разметка. Размечаем на холсте пастельным карандашом. И приступаем уже к краскам. Так, рисунок я наношу на холст пастельным карандашом.
Можно розовый, можно голубой. Он хорошо снимается, потому что если вы будете наносить графитным карандашом, графитный карандаш очень тяжело удалить, если вы что-то неправильно нарисовали. А пастель вот очень легко снимается ластиком. Даже просто берете тряпочку, и тряпочкой вытирается пастельный карандаш. А с графитным вы так не сможете сделать. Так, сначала идем от заднего плана к первому плану, да, от заднего к переднему. От темного к светлому всегда. Небо у меня вот такой голубой, уже есть готовый. Смешиваем, там ярко такое нужно сделать голубое небо. Немного добавляем белого. Помните, что акриловые краски, они всегда темнеют после того, как высыхают. Обходим зонтик, обходим платье, потому что оно у нас розовое. И все, весь фон гладко так заполняем голубым цветом. Зонтик внутри темно-голубой. Да, и здесь вот так вот еще идет. Тут уже трава. Здесь полностью заполняем. Очень аккуратненько здесь лицо, шея и зонт. Теперь рисуем внутреннюю часть зонта. Чуть-чуть добавляем ультрамарина в голубой, чтобы он слегка отличался. И вот так по краешку зонта проходим этим ультрамарином. Здесь будет так, так. Здесь будут волосы, мы поверх нарисуем и внутренность вот голубым заполняем. Так, там есть такие штучки. Здесь еще ручка. Пусть высыхает. И еще сразу тени проходим на зонтике. Да, тут кое-где еще есть
тени вот так, голубые. Пока еще влажный зонт. Бледно-бледно, совсем голубенький. Прорисовываем зонтик. Эти тени, они проявятся через белый цвет. Поэтому сверху можно чуть-чуть прикрыть кое-где белым. Это первый слой, поэтому так, теперь нам нужно нарисовать тело. Хотя можно платье, а потом цвет тела, потому что рука сверху платья. Делаем темно-розовый. У меня таких два розовых, пурпурный и вот такой розовый акрил и белый. И от темного к светлому, да, в этот розовый добавляю белый. И вот таким вот закрываю платье. Оставляю здесь для руки. Здесь оно у нас вот так облегает фигуру. Так, здесь грудь, спина, талия, не забываем. И потом оно развивается. Так. И пока влажная, нужно прорисовать складочки потемнее. Да, где у нас складочки? Так, свет отсюда идет. Под грудью потемнее. Тут где-то тень от зонта на платье падает.
и здесь. Так вот. Здесь подол. Где-то тоже потемнее. И берем чисто белый и вот так даем сверху белых бликов по розовому. Здесь что-то я переборщу. Еще раз нужно будет розовым пройти складочки. Здесь тоже потемнее. Даже чуть-чуть ультрамаринчика добавить, такой слегка фиолетовенький, совсем темный. Есть. Ну, и теперь травку. Там такой травяной, светлый-светлый, жухлый травяной цвет. Так, травяной зеленый, желтый и белый. Смешиваем. Зеленый, добавляем чуть желтого и белого. Вот такой вот светленький. И прорисовываем. Здесь можно потемнее, потом сверху сделать посветлее. Так, это тоньше кисть нужно взять. Это у меня 4, единичку нужно. Такую единичку. И вот таким совсем светлым вытягиваем травиночки. Тоже вот так. В эту сторону ветер у нас. Здесь просвечивает хвост немножко.
еще добавили белого. Такой вот совсем-совсем пастельный. От темного к светлому всегда идем. И повытягивали вот так травиночки. Ну, теперь телесный цвет. Нужно лицо нарисовать. Это нужно коричневый. У меня есть такой терракотовый. Смешать с белым. Получается телесный. Совсем чуть-чуть. Маленький формат. Мало краски. Нужно для маленького формата. Остается краска. Так. Смешиваем телесный. Терракотовый с белым. Такой загорелый делаем сначала. Смешиваем. Где-то такой. Не видела, капнула краска. Так, и прорисовываем лицо. Да, не вырисовываем контуры лица. Просто вот шею и щечку, бороду. Так. И руку. Плечо. И здесь она держит зонтик. Здесь немножко я просвечивает белый холст. Слишком толстую руку оставила. Чего можно всегда подправить. Так, посветлее. Добавляем больше белого. Есть такой блик на щечке. И по руке здесь такой блик. Можно полностью прокрыть. Сейчас съест это. Будет пойти. Мне так неудобно стоя рисовать. Камера мешает. Чем больше формат, тем легче рисовать. Чем меньше формат, тем труднее. Особенно тем, кто учится рисовать. Чем меньше формат, тем больше требуется навыков рисовальщика. А чем больше формат, тем легче рисовать. Так, здесь с опорой нужно. Ну, примерно так. И волосы у нее такие черные, брюнетка. Что я ее сильно толстенькую сделала. Как-то нужно подкорректировать ей фигуру. Потоньше. Поизящнее.
как-то так. Складочки здесь. Платье. Так. Еще белым. Мазочками высветляем. Тут еще потемнее. Нужно поменять воду, еще раз прорисовать зонт. Белым цветом еще раз прорабатываем зонтик. Должен быть такой у нас сияющий, ярко-ярко белый. Прям такими густыми мазками. И в тенях голубым. Теперь волосы черным. В черный немножечко добавляем белого. Темно-темно-серый. И прорисовываем прическу. Вот такие прядочки. И светло-серым прорисовываем такие уже развивающиеся пряди. Чуть-чуть подкорректировать прическу. Так, ну и ручку от зонта. Пусть просохнет, под линейку можно нарисовать. И теперь там такие красивые-красивые желтые, белые мастихином
пятна. Сначала белые. Берем мастихин. У кого нет мастихина, тот берет просто плоскую кисть небольшую. Вот такая 4 или 3 плоская. И плоской кистью можно делать мазки. Можно мастихином. Я буду кистью, потому что у меня формат маленький. Можно попробовать мастихином. Мастихин рыбка. Там вот такие вот штучки всякие. Здесь вот в эту сторону. Где-то просто прикладываем, где-то делаем мазок такой. Создаем эффект ветра, да, ощущение ветра. Так, а здесь белым. Я подвину, мне неудобно. Вот так вот. Что-то вот так вот летит. Листья, цветы. Ой, здесь сильно я мазнула. Маленький формат, негде разогнаться. Здесь вот так. Ну ничего, сейчас уберем. И теперь желтенький нужно замешать. Такой желтенький с белым. И тоже здесь очень так. Тут прям много таких желтеньких цветов погуще. Зонтики на кончик, так, мастихинчика или кисточки. Все, да. И здесь такие еще можно желтенькие и можно розовенький добавить. Здесь где много белого, что-то такое летящее. Так, здесь можно побольше розовеньких. Это даже на платье вот так с белым. Здесь розовеньких парочку. Желтеньких. А я думаю, хватит еще по волосам черкнуть можно. Так, пусть будет там. Так, и пару таких бликов белых. Даже серенькие, такие не совсем белые, серенькие.
теперь ручку прорисовать осталось. Нужно подождать, чтобы это просохло все, чтобы не размазать. И лучше под линеечку сделать ручку. Как-то мне захотелось здесь немножечко добавить то ли света, то ли каких-то бликов. Именно здесь, в этом углу. Хотя можно такой эффект и здесь немножко вот так. То как-то здесь пусто совсем. Можно не делать, можно делать. Мне вот так вот захотелось чуть-чуть добавить чего-то. Все, пусть сохнет и дорисуем. Так, теперь наша задача нарисовать ручку от зонта. Чтобы вам это не было сложно, ищем, да, центр зонтика. Вот здесь примерно. И вот. Вот так проводим линию карандашом. Тут крючочек. Можно сюда загнуть, можно вверх загнуть. Вот так. Ну и теперь темно-серой краской, темно-серым цветом. У меня тут осталось. Чтобы у вас не засыхала краска, если вы, да, нужно подождать, чтобы высохла, потом второй слой. Я слегка поливизатором так, буквально один пшик на расстоянии, вот так держу тарелку, пшикнула и в холодильник положила. И у меня, смотрите, краски не засохли, хотя минут 20, наверное, я ждала, пока высохнет это все, чтобы нарисовать ручку. И серым цветом уже по линии так прорисовываем ручку для зонта. Просохнет, и белый блик по ручке нужно еще. Можно не делать, можно сделать. Так, я бы еще руку чуть-чуть здесь так подправила. Так. Так, и белым цветом тоненько-тоненько я переверну. Все, готов наш рисунок. Я надеюсь, у вас тоже получится. Если нет мастихина, эти мазочки можно делать кистью. Берете плоскую кисть, обмакиваете в краску и вот так чиркаете плоской кистью. У кого есть мастихин, можно мастихином. Ну, задача была передать движение ветра. Я надеюсь, у меня это получилось, и у вас тоже получится. Подписывайтесь, пишите комментарии, ставьте лайки. Пока-пока.